Здравствуйте, меня зовут Пичугина Вера, и я хочу поделиться с вами результатами проделанной работы по окончанию курса «Возвращение крылатой» от Дарьи Корякиной. В первую очередь я хочу сказать спасибо за создание такого просто великолепного трансформационного курса. Я, честно, не ожидала такого интенс обучения, но мне очень понравилось. Я с нетерпением ждала и делала каждое задание, даже если оно было для меня немножко чересчур challenging, я все равно делала его с огромной душой и большим удовольствием, потому что всегда где-то deep inside я чувствовала, что мне нужно как-то себя струхнуть. И хочу ответить на вопросы, которые были. То есть первый вопрос: с какими запросами вы поступали на первый курс? Честно, то, что я поступила на этот курс, это было решение принято просто за секунду. То есть я когда интересовалась вообще этим курсом, я слышала от многих девочек о том, что это как бы курс для тех, у кого в жизни все плохо, для у кого там не сложилось, в общем, те, кто хотят там подняться, а у меня как бы все в жизни хорошо и замечательно, но мне всегда хотелось большего, во-первых, от себя, потому что я чувствую, что где-то глубоко во мне зарыт просто гигантский потенциал, который я не знаю, как вытащить наружу. И мне почему-то откликнулась эта программа, потому что затронули те именно струнки во мне, которые сказали, что это оно, и тебе туда надо. Почему выбрали именно эту программу, чем она вас заинтересовала? Заинтересовала тем, что когда я слушала выступление Дарьи, презентацию этого курса, я прямо загорелась идеей о, скажем так, понимании глубокого себя. Да, потому что Дарья там сказала в этой презентации одну такую вещь, что поняв себя и свое устройство, вы сможете потом управлять жизнью так, как вам надо, то есть в нужном вам ключе. И это был единственный, в принципе, мой запрос. То есть я хотела управлять своей жизнью, я хотела понимать, что и как делать, чтобы добиться того, чего я хочу. Почему именно к Дарье Корякиной пошли учиться? Потому что это единственный учитель, которого я, по крайней мере, знаю и нашла, который мне откликнулся. Вы знаете, это как выбирать врача. Я, когда выбирала себе врача, мне он должен был понравиться именно персонально. Есть какой-то вайб от человека, да, который располагает. Послушав первую лекцию Дарьи, да, даже, по-моему, я ее там не видела, но я уже поняла, что человек говорит такое дело, что я хочу так же, я хочу так же, как она. И у меня прямо загорелась лампочка, и у меня даже не было варианта, а кто еще, скажем так. То есть Дарья. Были ли сомнения? Если да, то какие и как попыталась преодолеть? Сомнений не было ни одного, и это было так. Я услышала, точнее, я узнавала по поводу этой программы, но все равно даже не узнавала, сколько она стоит. Думаю, наверное, мне еще это рано. Закончила бутон женственности, потом поняла, что процесс пошел, что мне хочется глубже и больше, и масштабнее, и понимала, что у меня сейчас такое время, которое, в принципе, позволяет мне пройти этот курс. И просто взяла, купила без грамма сомнений, без грамма колебаний. Все, пошла, прошла, очень понравилось, хочу еще. Так, что поспособствовало окончательному принятию решения поступать? Этот вебинар, наверное, Дарьи, который я послушала по презентации курса, я послушала буквально там половинку, и все, и сразу заплатила, сразу пошла, и спасибо. Довольны ли вы сделали такой выбор? Я не просто довольна, я хочу кричать от радости, что вообще я вас нашла, и что вы такие мега крутые, мега умные, и вообще
Так, какие результаты получили? Поступили бы снова. Поступила бы снова. Вот недавно спрашивала про, если будет второй курс, если будет продолжение, потому что я хочу закончить все курсы птицы, если, конечно, она будет. Если нет, то я очень хочу поступить на Тару. И, наверное, все-таки для получения полного образования, да, чтобы у меня был какой-то там диплом выпускной с вашей школы, и вообще хочу уметь магичить, прям хочу все уметь. Какие ключевые озарения были получены вами на курсе? Если честно, у меня инсайт был после каждого урока. То есть после каждого урока я прямо падала в свои мысли и действительно очень глубоко это все осмысливала и начала людей видеть, я не знаю, четче как-то. И поняла, то есть раньше я не понимала, как это так, люди объясняют, да, и не объясняют какие-то основные моменты. А сейчас я начала понимать, что чем дальше ты эволюционируешь, тем больше ты воспринимаешь какие-то вещи как собой разумеется. Ты даже не думаешь их объяснять. То есть тебе кажется, что все должны уже это понимать, знать. И вот у меня, мне кажется, такая штука началась, потому что сейчас, мне кажется, там, объясняя какие-то обычные бытовые вещи, да, там, даже своему мужу, мне кажется, что я ему как ребенку просто разжевываю по слогам там какие-то вещи, и это круто, мне кажется, это большой прорыв, потому что я ловя на этом, я понимаю, насколько я поумнела, повзрослела и помудрела. Что вы узнали о женщине, что стало для вас откровением? Так, ну, начнем с того, что до этого я, в принципе, уже проходила бутон женственности, то есть я уже понимала разницу между мужчиной и женщиной, да, то есть работу их чакрального столба я уже различала, уже могла делать медитации, уже понимала, потому что смешно, кстати, я когда поступала на бутон женственности, думала, что чакры вращаются, да, не просто вот так, а я думала, что они вот так вот вращаются. И потом меня как-то на какой-то из медитаций меня осенило. Я думаю, так что они из тела выходят? Думаю, не может такого быть. И, в общем, поменяла свое представление о том, как они крутятся. Но про женщину очень было глубоко, мне понравилось, потому что на бутоне женственности там были такие, ну, коротенькие поверхностные медитации, а именно на крылатой по часу каждая, на каждую чакру, и прямо такие они были очень глубокие и очень, как это сказать, мощные. То есть вот особенно на Сватхистану я когда делала, и после этого рисовали мы, о боже, это было просто не передать. Мне безумно понравилось, и, кстати, отдельное спасибо за именно вот эту технику рисования. Я, кстати, начала после этого гуглить больше по поводу этого, и на самом деле, смотря на эту картину постоянно сейчас, я вхожу именно в то состояние. Это что-то из раздела фантастики для меня. Так, что с высоты своего полета теперь пожелаете слушательницам? Ну, наверное, чтобы они прислушивались к себе и действительно делали так, как советует им их сердце, потому что, ну, меня на курс на этот привела именно вот моя какая-то интуиция, что ли, и вообще не подвела меня ни разу. Хочется ли вам еще что-то сказать о программе? О программе только хочу сказать еще одно спасибо с глубины моей души, потому что я когда, проходя программу, в принципе, что одну, что вторую, я понимала, сколько туда вложено труда, сколько туда вложено времени, и это просто, ну, действительно бесценно. Впереди у вас катализатор, с какими мыслями и чувствами вы идете на него. С таким восторгом, я не могу дождаться. Вот. Я очень-очень счастлива. Спасибо вам большое, и увидимся на катализаторе.